Я Костя, и сегодня у меня есть небольшая новость. Во-первых, возможно, я создам еще один канал, на который я буду выкладывать ролики попутно, как на этот. То есть на этот, на тот. Потому что вечно сидеть на этом аккаунте мне нельзя. На наушники выткнуть случайно. Вот. Google. Так что да, нужно понемногу переезжать. И, возможно, когда-то я создам этот запасной канал. Еще раз всем привет, потому что у меня бывает не записывается приветствие. И прощание тоже не записывается. Ну, а тем временем я хотела справить вот эту вот побоину и поправить дом. В этой серии дом будет обязательно поправлен. И начну серию я с выкладывания ресурсов. Ресурсы у меня будут храниться на втором этаже. Сейчас скину все ненужное. Сортируем. То есть не сортируем, а выкладываем отсюда это все дело. Кстати, пшеница мне нужна. Вот она полезна. Ну, а для начала серии вставляем стекло. И дом внутренне готов, но не внешне. Там я видел, где-то паук гулял. Вот. Ну, тогда пошлите, в чем науку... в чем опасность так жить? В том, что на тебя может из любого кустарника выпрыгнуть крипер. А вот эти штуки, они хорошо ломаются топором. Что я абсолютно хорошо знаю. Точнее, бамбук. Хорошо ломается топором. Вот. Будем его выращивать, потому что из него крафтятся подмостки. Да он сам по себе-то полезен. Вот. Ну и постепенно, потихоньку будем наращивать свою территорию. Ну, а пока что я убью паука. Мне нужны... паук. Иди сюда. Мне нужны нитки. Ниток хочу. Давай. Нитка. Кстати, он мне может пригодиться потом. Так что возьму. Есть я, конечно же, паучий глаз не буду. Я не бомбом, как бы, да. Вот. Ну, а тем временем начинаем переносить наши двери. Здесь все просто. Нам нужно лишь сделать так. И вот это вот убрать полностью. Ну да. В принципе, да. Получается, что так. И теперь нам нужен новый деревянный топор. Здесь мне нужно ровно 2 доски. Ровно 2 доски. Отлично. Ну, кстати, да. Тропического дерева мне надо. Потому что оно полезное для первого этажа. Вот. Дом я буду периодически переделывать и поедать банан. Так, я еще тут ставил доску. И здесь немного вроде бы подстроил за кадром. Пока оживал. Вот. А теперь мне нужны... Ё-моё, напугался. Теперь мне нужны... Ну да, я гений. Не надо, да. Да, пошел домой за топором. И скрафтил примерно ступеньки. Гений. Просто ничего не скажешь. Так, вот это я разбираю. И надо... Да, вот это еще разобрать. Поставить за место здесь. Вот так. О, отлично. Вписал, называется. Как оно там? Это дело... Вот так стоит.
Так, у меня началась реклама, но самое интересное, интернет я выключил. Она началась каким-то образом. Интересно, как такое может быть? Как такое может быть? Вот. Вот так вот. И боюсь, эти заборчики мне еще понадобятся. Капец, здесь надо рубить и рубить. И рубить, и рубить, и рубить, и рубить. Тогда давайте примемся за рубку дерева. Принимся. Да, гений, ничего не скажешь. Ну, ладно. Специально я вырезаю, как рублю дерево, для того, чтобы мне YouTube, у меня же нет таких лживых превьюшек, которые, ну, там, к примеру, знаете, у ютуберов, у них там разные превьюшки. И вот бывает, некоторые ютуберы ставят того, чего в ролике подавно нету. К примеру, на превью корова, а на деле там про курятину говорят. Вот такая подстава. Бывают такие ролики, на ютубе много видел таких. Вот, а у меня я такие создавать не могу. Вот. Загон у меня будет в таком же подземном стиле. Вот. 3. Здесь у меня будет калитка. А вот это вот дело. Сейчас здесь точно будет. Так, а здесь, наверное... Тут, наверное, я не буду здесь ничего придумывать. Вот это я просто приснесу немножечко. Так. И вот здесь вот еще подправлю. Немножечко. А нет, здесь наоборот надо прокопаться. Вот тут уже видно, что я не под генерацию иду. Также сегодня мы тут вход улучшим. И вот это я закопаю. Вот этим я не пользуюсь. В общем, да, на сегодня на эту серию делал много, а уже полсерии прошло. Так что да, надо как бы поторапливаться. Еще, кстати, я кровать хотел перекрасить. Вот так и вот так. Отлично. Теперь у меня есть желтенькая, красивенькая кровать. Да, вставим название, что крафтим новую кровать. И будет имба. На меня подпишутся 100 тысяч миллионов человек. Кстати, о подписке. Подпишитесь на канал. Ведь когда здесь наберется 200 подписчиков, а в Телеграме 100, возможно, я там ролики буду чуть раньше выкладывать. На 1-2 дня. Но это не точно. Да. Потому что из-за этого мне и тяжелее. Нет, на 1-2 дня я не смогу. Короче, с Телеграмом все отменяется, видимо. Я смогу, наверное, только сюда, как обычно, укладывать. Ну, в принципе, какой-то мини-загончик получается. И уже что-то из этого выходит. А еще одну дверь я уберу, пожалуй, в бочку. Где-то у меня еще одна была, если я на ней, конечно, ее на плавку чего-то не поставил. И вот эта земля, которую я сейчас накопала, она мне может в будущем пригодиться. Затыкиваем кроватчик. Затыкали. Так, сейчас я прожую. Какая красота на улице. Надо поскорее туда бежать. Ну, а тем временем... Да. Надо поскорее бежать на улицу. Ну, а тем временем я сделаю это. Гений. Немножечко, да. Не обращайте внимания. О, вот. Уже первые плоды картошки, которые я не посажу. Зато появился ядовитый картофель, который уже мне мешает. Здесь, кстати, в грядке потонуть можно. Нужны полублоки. Полублоки. Вот. В принципе, кстати, вход выглядит красиво. Осталось только забор сделать. И вот тропическое дерево я как раз таки срублю. А еще нужно засадить саженцы. Что-то саженцев нет. Нигде. Побежали. Дерево я обязательно дорублю. Если я его так не дорубил,
Извините, я немного бомбон. Да. А я его в любом случае дорублю. Вот. Ну и в принципе ферма у меня дает плоды. Хоть уже никогда мне прям так сильно нужно, но она их, тем не менее, раз, два, три, четыре, дает. Дает. Здесь было дерево, здесь было дерево, там было дерево. Утопленник, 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 утопец. Тихо. На. На. А! Нет. А? Нет. Ну вот. Вы погибли. Ладно, надеюсь, мне это на превьюшку не поставит. Как я танцую с утопленником, который меня пытается убить. Тихо, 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 тихо. Мне нужно сплавать, все забрать. Ну нет. Да ё-моё, а. Ой, я его убил наконец-то. Ё-моё, ужас какой-то. Не утопленник. Просто ребафните этого утопленника. Он с него там лут бесполезный для... Кстати, а что я такой гений, что я до сих пор не ловлю рыбу? Странно. Ладно, почему-то я не додумался, что можно просто рыбу половить и все. Ну ладно. Тут я уже немножечко гений. Не обращайте внимания. Ползем вверх. Не знаю, зачем я вообще на этого утопленника полез, если знаю, что он меня убьет. Так было интересно, убьет или не убьет. Оказалось, что убьет. Опа, где? Еще овечка туда залезет. Загон. Так, да. Опять же, дорублю дерево. Вот так. Как-то. Люблю, когда вещи в инвентаре в порядке. Лежат в каком-то определенном. Так, ну а мы тем временем уже срубим бамбук. То есть, помните, как он был в начале серии? О, вот чем он хорошо. Вот этим. И вот так. Тыщ. Пау. Пах. Пел. Рубить очень интересно. Получится. А бамбука у меня тем временем уже очень много. Вот эти деревья я рубить не буду. Лучше вот постою, полюбуюсь дома. Какой он у меня красивый. Так, теперь мне нужно на крышу дома моего. И здесь не хватает, мне кажется, какой-то маленькой детальки. Типа чего-то... здесь блока не хватает. Я понял. Все, принял, понял. Крафтим полублок. Пшеницу я, наверное, буду компрессовать в сено. И расставлять, потому что так удобнее, так мне легче будет. Что она слоты нигде не будет занимать. Ну да, наверное, так я и оставлю. Единственное, я еще сделаю так и так. И будет у меня ровненько. Вот так вот. И здесь еще вот так. Мне кажется, красота получилась. А теперь уже понятно, что в этом доме живет Костя. Настоящий Костер. Да? Вот. Ну, ты сейчас спросил, не обращайте внимания, я бывает с котом разговариваю. Ничего необычного. Да, я с котом разговариваю. Бывает такое. Мне нужно... Мне чуть древесного угля нет. Ля, у меня в инвентаре был, что ли? Блин, нужно смотреть запись. У меня где-то... Нет. Да ну тебя. Не-не-не, я на него не полезу. Короче, древесный уголь найти я так и не смог. Ну, приятного аппетита.
помогать, если что, это не это. Я тут немного... Да. Я, наверное, то ли такой слепой, но у меня угля было много. Я это прекрасно помню. Древесного. А напишите в комментарии, был ли у меня уголь в начале серии. Когда я раскладывал лук. Главное, бесполезный ядовитый картофель-то остался. А полезного обычного угля нет. Нету. Уже почти стак дерева. Ладно, на двери тогда пойду. Откуда? Просто объясните, откуда он здесь взялся? Ну, его тут не было. Ну, не было его. Ладно. Немножко надо поплавить древесного уголька. А этим временем сделаю костер, который будет не только украшать мою базу, он будет еще и помогать мне с этой базой. Ну, тут, в принципе, уголь экономить на костре, можно сказать. Один потрать, и потом можно вообще его на переплавку еды не тратить. Уголь. Что классно, но еду я добываю в основном методом грядки. Хотя с грядки я еще ничего такого не ел. Вот, а теперь приступим к моей идее. Сразу делаем так. И засовываем сюда картошечку. Сейчас будет классно. Картошечка печеная будет. Вот, отлично. Еще сюда можно одну запихнуть. И пусть она пекется. Кстати, тут ко мне котик пришел. Смотри, какой милый. Жаль, рыбки нет. Приручил бы. Но чтобы приручить котика, нужна деревня. Этот не получается, к сожалению. Так, ну и одна, которую я чуть-чуть попозже закинул. Она там жарится еще. А я тем временем проверю грядку. Нет, она еще не... Грядка ничего не созрела на грядку. И ладно, ну и ладно. Ой, уже телефон садится. Наверное, на Рошаяле это записать не успею. Ладно. Опадает листва. Не, мне кажется, костер — это достижение ролика. Так что я, наверное, ролик и назову тепленький костерчик. Вот, ну поспать надо обязательно. Вот. Так нельзя. Так, ага, я понял. Ну и теперь так. И ложимся спать. Так, еще я хотел в начале серии еще сделать загон. В общем, да, дел у меня много. Очень много. Ухо болит. Именно правое. Не знаю почему. Хотя наушники вроде и на том, и на другом ухе. Ну ладно. Ну ладно. В принципе, мне без разницы. Немного как раз таки сдвину их. Теперь, возможно, какие-то шумы слышно. Или меня немного по-другому слышно. Ну, это нормально. Потому что, как бы у меня точка звука изменилась. И говорю я прямо в наушник. Вот. И получается, здесь не хватает снести по одному блоку. Вот так, чтобы было ровней. Вот уже похоже на генерацию. Я стараюсь прям вписаться в эту генерацию. То есть, смотрите, как у меня здесь все вписывается. Пытаюсь свой дом вписать в эту генерацию, чтобы как бы он не сильно сам Майнкрафт-то сдвигал. Да, сзади у меня косяки в доме. Косяки дома самого вот этого.
и их надо застраивать. В принципе, здесь как раз таки мне и пригодилась накопленная земля. Вот. Ну, там какие-то пещеры. Меня они не интересуют. Меня интересует то, как это все застроить. В принципе, никакие мобы не могут в одном блоке появиться. В блоке 1 на 1. Хотя не знаю, вроде бы мелкие зомби к таким относятся. Что они могут там появиться. Ну, я не знаю, вроде бы не должны, по крайней мере, появляться там никакие мобы. А вот на 2 блоках там точно какой-нибудь крипер заспавнится. Ну, теперь остается только срубить вот это дерево, которое здесь тоже ужасно не вписывается. Ужасно не вписывается. Да, срублю сейчас его. Так, и я немножечко с помощью земли забрался на вершину вот этого дерева. Сама древесина мне с него не нужна. Мне нужно, чтобы этого дерева тут вообще не было. Вот так вот. Так что, да, вроде бы где-то там еще был один кусочек дерева. Один такой кусочек дерева. Ну, вот это место я хочу прям полностью застроить, потому что у меня из-за этого база куда-то уходит в никуда. То есть получается так красиво, но она там немного никуда уходит. Да, кстати, тут еще кусочки дерева падают теперь. Потому что я не все собрал. Ну и в принципе вот этот вот косячок. Я за дом редко хожу и вам сильно показывать не буду, что там за домом творится. Ну, я постараюсь сейчас это все наладить. То есть мне нужна земля. Но достроим мы уже в следующей серии. Всем спасибо за просмотр и всем пока.